Одной из проблем современных людей является нарушение сна. В частности, это храп и остановки дыхания во время сна. Остановки дыхания и храп встречаются в 45% случаев у мужчин и в 30% случаев у женщин. Храпят также дети. Люди, которые не храпят постоянно, у них бывают эпизоды храпа. Привел не я себя сюда, а моя жена. Я не знаю, как сильно я храплю, но моя жена утверждает, что ей это мешает жить. Сам храп по себе – это не просто шум, который мешает окружающим. Это приводит человека к синдрому хронической усталости. То есть он становится неконцентрированный в плане внимания, у него нарушаются когнитивные свойства, у него потеряется кратковременная память, снижается либидо, снижается тестостерон, человек полнеет, человек становится больным в принципе. Я знаю, что это называется апноэ и вызывает остановку дыхания, и якобы это влияет на сердце и, естественно, на всю сердечно-легочную систему и является причиной преждевременной смерти. К счастью, в современном мире разработана новая система, которая помогает нам лечить храп безболезненно, неинвазивно. С помощью фракционного лазера мы светом облучаем мягкое небо, язычок, боковые структуры глотки, активируем коллаген и эластин и тем самым создаем подтягивание мягкого неба и открытие воздушных ворот, которые используются человеком при дыхании. Мы делаем 4 сеанса по 15 минут. Это ни в коей мере не нарушает жизненных устоев человека. Я сюда пришел первый раз. Процедура была безболезненная. Есть некоторые ощущения жжения маленького, которое можно терпеть. В общем, процедура проходит безболезненно и достаточно комфортно. Эта методика существенно улучшает качество жизни и улучшает ваши отношения в семье. Я надеюсь, что эта процедура мне поможет и тишина ночная возвратится в дом.